могли бы вы представиться и показать свой удостоверение? На вымогу. Вы отказываетесь. В законе полиции вы должны представиться и показать свое удостоверение. А что вы молчите? Кому? Командирам Украины. Кому? Украины. Да, я могу даже для вас. Я помешатель народного депутата. Варслава Борякова. Продавите, пожалуйста, свой. посвитче и мне представьте. Вы первый вы должны представиться и покажите, покажите свое документ. А да, ваша? камера. Полиция просто. Валентинович, старший ватер. Дякую вам. Точно рабочего. Да? Спасибо. Добрый, Добрый, день. Добрый, Добрый день. день. Покажите свои удостоверения и представьте. Так никто не ображает. Да. Не на, на, на правду не ображают. На правду, на правду не обожает. Все, тише, тише. Мы же просто присадим. Будем смотреть, Так. Да. Полонский Василий Васильевич. Люди. Большое спасибо. спасибо. Товарищ Никита. Так, Фонарюк Иван Вячеслав. Добрый день, Товарищ Павлович, покажите ваши документы, представьтесь. Корины Сергей Александрович. Руть, Владислав ну, Викторович, дякую. Заранее потеряли. Макаренко Сергей Анатольевич. Спасибо. Журавер и вы? Руслан Иванович. Спасибо. Полищук Дмитро троих. Дякую. Представьтесь, пожалуйста, поднимите вашу На вимогу запустите. Наши, да? Ваши, да. в первую очередь. Представьте, покажите, пожалуйста. Вы отказываетесь а почему вы не брали? Значит, вы не представитель полиции? Вы форму одели, у вас да, должно да, быть посвечены, что вы полиции. Для полиции. А, подождите, как может быть полицейский прийти на работу без посвечения? Значит, вы кто? Неизвестно особо. Добрый. У вас есть Да, я да. хочу. Да, я хочу еще раз. Вот. Я, я же ничего куб. плохого не делаю. Я вам тоже Тарасюк Алексей Александрович. Алексей Александрович. Старший лейтенант? Да. да. Говорит, что он забыл по свечению. Возможно, я ж не спорю. Вы его можете бы, форме, да, да. идентифицировать? это да, полицейский? Да. да, это Евробитник да. Дарминского района. А как Ярослав. вас зовут? Ярослав. Фамилия моя процент. Процент? Да. Процент Ярослав. Да. Спасибо да. большое. Да. Товарищ да. Интернал, скажите ваше удостоверение и представьтесь, пожалуйста. Да. Так. И... Кулебаба Владимир снимать, Дмитрович. Снимать они снимают неудостоверение. не удостоверение. Нет, нет, ну мало с Просто... Спасибо просто... большое. Давайте, пожалуйста, ваши посвидетельства. А вы свои документы? Я после вас покажу. Да, конечно. Да. Вы Христюк, Алексей Миколаевич. Дякую вам. Я помещик народного депутата Борислава Борисовича. Можно назвать свои данные, не берется. Я говорю, Требовец Иван Юрьевич. А. Товарищ Литвинов, представьте, пожалуйста, покажите ваши документы. Черник Сергея Анатольевич. Спасибо большое. А -а -а. Товарищ старший лейтенант камеру уберите, я покажу. а он снимает он не будет снимать ваши документы ни в коем случае вы камеру не направляйте нам удостоверение Нет, я не на удостоверение Волховитин Андрей, Андрей, Юрьевич. Спасибо большое. Товарищ Волховитин, придите документы и Вот во время вот, подхипи, вот, вот, да, На замову да. закона полиции вы должны представить Правильно? И на данный на час не подъемлю по да. У вас вы отказываетесь? Я не отказываюсь, Пожалуйста, я, я поясню, кх... на данный час, на на

вы отка, отказываетесь відказ, передать документы? Я вас услышал. Я не отмываюсь. Вы только что сказали, мы не будем. Мы находимся на хроне громадского порядка. Правильно. Без кучим я вам забывился, но сейчас подберет документы. Закона полиции, полиции. вы должны полиции. обязательно это показать. Требования любого гражданина. На данный гражданин. час я выдвинул, да? показываю, представлять забыла. Ну вот, отмывался, не буду. А, товарищ не буду. лейтенант, вы знаете этого человека? Да. Он представник полиции? Да.

Вы должны сейчас здесь предоставить закон о полиции. Вы должны любому человеку представить. Это место документов, наверное, да? Снимите, пожалуйста, вот этот э, мы отказываемся. Отказываем. Я вот Но тоже не знаю. Громадянин. Я тоже громадянину буду показывать. Хорошо. Давай вот так. Мы камеру не это будем звезда. показывать. Вы да. вот так да. вот. Смотрите. Ну, Мы же не собираемся. Полиция про Вы полиция, а, может, полиция а, или люди Что это за геймпад? Я не знаю. Люди. Да. Просто. Просто. Ну конечно! Послужили по послужили, не, не, снимать по посвячению в коем что было случае. Шепят. Товарищ тоже. Да. Давайте я так сниму. Да, да чтобы не было посвящения. Посвечения, никто вас, да, вас да. не будет да. снимать. Да. Этого не надо. Да, да, да. А мы избегаем любой сейчас уже можно по инторге выбрать в любую форму. Правильно? Честно? не очень. Вы красивый, зрителя. Честно, не хочу убедиться. Вот я, если что, я лучше в армию пойду. Вот, я лучше в армию пойду. Что, еще раз показываю? Конечно. Вы, меня не, не запоминали. Да, месте. ну я вот видел, но у ваш, ваши документы не видел. Знаешь, ничего плохого Лас. вам не говорю, не делаю. Да я вам ничего и не говорю, что... Центр? фамилия достаточно известна. Популярна. А по кейсу есть посвящение? Я с вами спілкувався, но не бачу, что вы помечник депутат. Ромбовецкий Иван Ильич. Под какого депутата? Борислава Береза. Бежучий громадян. Да. А он, понимаете, в Эстонию улетел, и тут начались беспределы. Странно. Так. Если бы он был в Украине, он бы 100% приехал. Товарищ лейтенант, добрый день. Представьте, пожалуйста, предъявите ваши документы. Я уже предъявлял в самом начале, дважды определять. Вы мне его не показывали. Вам я уже показываю. И на камеру, и так. Я же по 10 тогда. раз. Хорошо, спасибо. Давай. Нам не хотят предъявлять документы. Там у нас еще один человек. Мы говорим по телефону. Я... Представьте, телефон. Представьте, пожалуйста. Нет, нет, посвящения никто не будет снимать. Бондарчук можно Спасибо большое. Эксперту все Спасибо. Добрый день. Спасибо. Спасибо. представьтесь, пожалуйста, Спасибо. А вы в свои? А я после вас. Закон о полиции. Теперь обучать не хочу. Так, не снимай после еще не так. Петренко Владимир Александрович. Да. Добрый день, товарищ лейтенант. Представьтесь, пожалуйста, скажите ваше представление. Парух Богдан Васильевич. Дякую вам. Где тут еще? Вон, в обратном А, вон еще. Пожалуйста. Добрый день, товарищ лейтенант. Представьтесь, пожалуйста, предъявите ваши документы. Документы где? Представьтесь, пожалуйста. Я не обязан. Как это не делать? Закону полиции вы должны представиться и предъявить ваши Вы отказываетесь. Если вы хотите, Прожди, вы, хотите, вы от... не хотите. Если вы хотите узнать меритание да. персонально, сделать запрос. На запрос. На запрос. А закон полиция полиции предоставляет его. Мы же можем не понять, кто вы. В военторге можно форму купить. Правильно. Значит, вы должны предъявить и представиться к любому граждану Украины. Вы отказываетесь, не хотите. Хорошо, товарищ Никита. Представьтесь, пожалуйста, продайте ваши документы. Вы идентифицируете, что это э, полицейский? Да, это что... Нет, ну, что вы можете, послевал. мы не знаем, кто он. На... Дудик Андрей Константин. Спасибо вам большое. Товарищ наш лейтенант. Можете представиться, предъявить вас. Так я не документы, специальная береговая камера. Рыбачук, пожалуйста. А на Спасибо большое. Людей с вищения? Нет. Самый последний не никого. Вон ты еще одного пропустил, что? товарищ. А да, где? Кухленький стесняшка. Вон видишь, он стоит. Где? Где? Да что? Ухленький, ты его пропустил. Что сказали? Из всех погонов видно. Могли бы вы представиться и предъявить ваши документы? Мы хотим идентифицировать, что вы сотрудники полиции. Начнем, пожалуйста, с вас. сержант или ваш Капрал. Сыр? Капрал. уже по-новому. Представьтесь, пожалуйста, Представьте. предъявите ваши документы. А вы, собственно, кто? мне покажут это. Вопрос. У вас спрашивает офицер. Правильно, я сначала предъяв... хочу удостовериться, что это есть. У вас другой человек. Да, вы не представите, Кубела Богдан Так, Мельник Андрей Витальевич. Спасибо большое. Представьтесь, пожалуйста. Она стажировка. Блин, вот это неудобно такие вещи. Вместо вы пока. Я бы не да. сказал. А, Матвей Виталий Васильевич, что дякую что вам. То лицо, то лицо, то лицо. Полдня побегал на восток, востоке, снял, сказал неудобно нигде. Может ходить, может удобно. Мусаев Видади, Видади, Оглы, дякую вам. Шакович Игорь Александрович, дякую вам. Полищук Василь Валентинов. Дякую вам. А, Ой, да. <сёк> В, Вань, а ты купи конфеток поливи? А, так дякую вам, можно деньги Денег нету. Я скоро ровно. Добрый день. Представьтесь, пожалуйста, покажите ваше удостоверение. Нет, снимать удостоверение а, не будет, нет. А? Владимир Александрович Сергеевич. Дякую вам. Ему удостоверение я ни в коем случае не снимаю. Скалевский, я не успел прочитать. Представьте. Сергей Николаевич. Рябенко Вадим Володимирович. Дякую. Ваши документы. Представьте. Еще не выдали. Еще не выдали. Хорошо, спасибо.